Здорово всем, меня зовут Ингусторов Сергей. Сегодня вам хочу показать одно из слабых мест Toyota Corolla. Это кожух приборной панели, из которого обычно доносится, все вы знаете, скрип. Вот сейчас мы с вами эту область разберем, посмотрим, что можно будет сделать. За 5 минут улучшить свой автомобиль и наслаждаться поездкой. Для начала нам нужно снять вот этот кожух. Чтобы его снять, нам нужно снять вот эту декоративную пластмассовую часть. Но чтобы ее снять, нам нужно предварительно снять еще одну такую же, которая ниже. Я уже в одном видео это показывал пальцами. И поднимаем клипсы. Вот они у нас. Вот здесь вот одна. Вот такие направляющие больше. Здесь тоже направляющие. Чтобы снять следующую часть, нам необходима плоская отвертка. Вот здесь вот аккуратно поддеваем. И тянем на себя элементарно. Дальше отсоединяем, там такие же клипсы. Такие вот их, раз, два. Дальше у нас идет сам кожух. Предварительно руль оттягиваем на себя и отпускаем в самое нижнее положение. Кожух держится на таких же клипсах, которые мы видели на этих частях пластмассовых. Никаких саморезов, ничего там нет. Мы просто берем его вот так вот плотно руками. Можно не дотрагиваться до стекла пальцами, чтобы там не пачкать. И тянем на себя. Снизу точно так же поддеваем. С одной стороны и с другой стороны. Вот мы аккуратно сняли пластмассовый кожух, который, собственно говоря, у нас и скрипит. Здесь вы видите вот клипсы такие же, их 4 штуки. Друзья, что сделал я? Я купил материал под названием антискрип, проклеил его вдоль границы соприкосновения с кожухом пластмассовым, который мы только что сняли. Чтобы не было откровенного колхоза, зазоры, лишний материал можно обратно зажать отверткой, ну либо чем-нибудь пластмассовым, такое, что не поцарапает, не повредит. Вот вы видите, собственно говоря, все действие, которое вам нужно сделать: разобрать пластмасску, снять кожух, проклеить вот такие. Можно не частями, можно цельную, наверное, просто повороты удобнее частями делать. Открутив 2 самореза крестовой отверткой, вы можете снять и саму приборку. Вот здесь разъем. Единственное, что происходит, если вы снимаете разъем, сбрасывается время и настройки. Вот короткое видео о том, как убрать один из источников скрипов в автомобиле Toyota Corolla 11 год. Надеюсь, видео вам было полезно. Пожалуйста, подписывайтесь, ставьте лайки. Будем продолжать улучшать наши автомобили.